Я не хочу, чтоб все, что было свято и предками для нас сохранено, вдруг оказалось взорвано и смято, и на кострах фашистских сожжено. Я не хочу, чтоб маленького сына, единственного сына моего, какой-нибудь помещик из Берлина в моей России вдруг лишил всего. Чтоб мальчик мой, как я, такой же русский, рос, русского не зная языка, под палку рабовладельцев прусских, приехавший в мой Псков издалека. Вот почему на Волге, на Кубани, с оружием преграждая путь врагу, до моего последнего дыхания я буду драться так, как я могу. Я буду бить врага везде, повсюду. Честь воина в боях не посрамлю. Бесстрашным буду, беспощадным буду. Остановлю врага и разгромлю.